влюбленные не раз сквозь эту щелку все про любовь шептались втихомолку. И звездка с глиной, с камешком должна вам рассказать, что я и есть стена. А вот и щель направо и налево шептаться будут здесь пером и дел. Благодарю тебя. О, ночь! О, тьма! Ночь, что как мрак черна! О, ночь! О, ночь! Увы, увы, увы! Боюсь, забыл Афизба свой обет! Ты стена! Нелюбезная стена! Отцов врагов, делящая владение! Пусть будет мне в тебе хоть щель видна для моего предмета лицезрения! Пошли тебя, Юпитер, благодать. Ах, вы, что вижу я сквозь стену? Стена злодейка, девы не видать, будь проклята стена ты за измену. А вы, стена должна обидеться, раз она обладает всеми чувствами. Нет, это стена, это сцеплика за измену, реплика для физмы. Сейчас она войдет, и я ее вижу сквозь щель. Это истина! Внимала волны меча! Что от меня должен мой пират? Вишневая уста в моем зале, твою звездку с глиной. Пополам! Я вижу голос! Дай взгляну я в щелку! Услышу в Физбе я прекрасный рик! О, Физба! Ты к щелке там приник! Я думаю! Чё думаешь, бестолку? Я так понимаю, привет, неизменный. Да, покажи матер, деви, деревни. Целуй же щель, уста твои так сладки. Целуй не уста, дыру в стене. Гробница гиньевой, придёшь ко мне? Хочешь верить, приду? Я без оглядки. Тут роль свою исполнила стена. И может хоть совсем уйти она. Вот и нет больше преграды между соседями. Ничего глупее не слыхала. Пугается при виде малых мышек. Боюсь, чтоб вы не начали кричать, коль будет грозный лев при вас рычать. Но я не лев и не его подруга. Я лишь столяр, ненадобный испуга. Когда в как грозный лев явился я сюда, ведь мне была бы самому беда. Ура, мою луну! Фонарь являет сень, а я тот человек, что обитает в ней. Продолжай, луна, сражение. Все, что я хочу сказать, это объяснить, что фонарь — это луна, а я человек на луне. Это черновый куст! Мой черновый куст! А это рука! Тихо! Моя рука! Тихо! Тихо! Сейчас Физба придет! Ха-ха-ха!
отлично рычишь, лев. Отлично светишь, луна. Отлично разодрал, лев. Нам